Усім нам час від часу доводиться застосовувати невеликі хитрощі, аби досягнути бажаного результату та схилити співбесідника до своєї точки зору. Іноді ми робимо це випадково, так би мовити, інтуїтивно. Та останнім часом все більшого поширення набувають так звані НЛП-техніки, направлені на досягнення успіху за допомогою візуальних, аудіальних, кінестетичних та інших образів. Взагалі ж нейролінгвістичне програмування це напрямок психотерапії та практичній психології, було розроблено в 1960-х 70-х роках трьома людьми Річардом Бендлером, Джоном Гріндером та Френком П'юселіком в Каліфорнійському університеті. Сьогодні нейролінгвістичне програмування отримало чимало послідовників та стало одним з найбільш затребуваних напрямків практичної психології. Техніки НЛП активно застосовують в сфері реклами, продажу, проведення переговорів і навіть при спілкуванні з протилежною статтю. Не дивно, що техніки НЛП здобули ж Елену популярність, адже в їх основі лежить думка про те, що будь-яка людина може здобути такого успіху, якого сама забажає. Для цього необхідно лише скопіювати бажаний образ. Тобто, якщо консультант-початківець спостерігатиме за досвідченим продавцем і зможе перейняти його навички, поведінки і спосіб мислення, то незабаром він і сам зможе стати майстром з продажу. Причому в основі НЛП лежить твердження, що зміни в психології людини можна здійснити за максимально. Короткий термін, та якщо перша частина нейролінгвістичного програмування націлена на моделювання успіху, то друга це методики спілкування і переконання, тобто різноманітні прийоми, направлені на підсвідомий вплив співбесідника. їх чимало. Із найвідоміших принцип дзеркального відображення, як стверджують автори НЛП книг та коуч-консультанти, якщо продавець буде копіювати жести клієнта, його тембр голосу та манеру поведінки, то шанси продати йому товар значно зростають. Нарідко різноманітні НЛП техніки застосовують і при спілкуванні з протилежною статтю. Наприклад, якщо юнак при знайомстві з дівчиною запитає, куди ми сьогодні підемо до театру чи до ресторану, то шанси, що дівчина відповість йому згодом. Дою набагато зростуть, ніж якби він просто запросив її на побачення. У цьому напрямку психології є і чимало противників, які вважають його як мінімум неетичним. Та, як то кажуть, немає людей, яких можна загіпнотизувати. Є люди, які самі піддаються гіпнозу. Так само і нейролінгвістичне програмування можна застосувати як на шкоду, так і на користь. Та, незалежно від ставлення, знати основи НЛП не завадить нікому, принаймні, щоб самому не потрапити на гачок. И у нас сегодня в гостях человек, который знает все про НЛП, и с нами сегодня поделится. Это психолог и тренер НЛП Сергей Чуднявцев. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте, я. добрый день. Вот что такое НЛП. Мы только что увидели в сюжете. Скажите, uh -huh. а какие бывают виды НЛП и где его, собственно говоря, используют? НЛП больше всего сейчас используется психологами, психотерапевтами для консультирования, для помощи людям. Поэтому сейчас уже НЛП выделяется как отдельный вид психологии и uh -huh. психотерапии. Но есть такие еще побочные применения для этого методики, которые можно характеризовать как, например, пикап. Это искусство соблазнения. И существующие всякие школы, и тренинговые центры, где молодых ребят в основном это... любую. Мальчика, да. да. Есть такое. А у И девушек есть такие школы. У, девоч у девочек другие школы, это там школа гейш, там другие немножко направления, Они но не НЛП, да? да. А вот я знаю, что очень активно в продажах используют НЛП. Угу. Есть такое направление в продажах, которое предполагает использование некоторых инструментов НЛП. Но нет такого... НЛП для продаж, такого не, не существует. Есть НЛП для разрешения каких-то серьезных конфликтов или там, жестких переговоров, так называемое, называемое боевое НЛП. Есть У -у -у. Да, московские тренеры, которые ведут такое направление. Жесткое, воздейственное, такое, чтобы эмоции вызвать. Энергетическое, и энергетическое карате. Но на самом деле вокруг НЛП больше мифов, чем на самом деле правды. Uh -huh. Да, НЛП многие представляют себе как э, техника манипуляции человеком, чтобы заставить его делать то, чего он не хочет, чтобы запрограммировать его, и он как зомби передвигался и там говорил то, что вы хотите, uh -huh. и так далее. А это неправда, представьте Надо. себе. Потому, Кто, что, ну, скажи, думали, вы думали, вы Я работает? думала, что торгуясь на привозе, можно использовать метод НЛП. Или, например, просить у мужа шубу, чтобы на следующий день она оказалась в шкафу. Ну, скажите, можно да, вы же, наверное, можете договориться с мужем, чтобы шуба оказалась у вас в шкафу. И у вас, наверное, иногда получается на привозе торговаться так, чтобы вам уступили несколько. Так это же НЛП? Это и есть НЛП. НЛП, да. То есть вы применяете Бессознательно или сознательно те навыки из своей прошлой жизни, которые вам помогают быть наиболее успешными в коммуникации. Чтобы человек услышал вас правильно, отреагировал на вас правильно, понял, что вы от него хотите, и, и был готов вам для и вас это, это сделать. Для, для того чтобы у него появилось желание сделать это для вас. Но ведь вот действительно все... же существует такое мнение, что все-таки НЛП это манипуляция. И человек, если он осознанно применяет НЛП, угу. то есть он обрекает себя на манипуляторов в его жизни, которые и точно так же будут э, осознанно применять к нему какие-то Ну, наверное, методы. да. Ну. Э -э, а можно мне вот эту вот чашечку да, передать, конечно. Да, конечно. Угу. Пожалуйста. Спасибо. Спасибо Что я только что сделал? Я произвел манипуляцию. Представляете? Боже мой, да. как вы на думаете? меня действовали ира. Вот, и, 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 вот ира не собиралась вообще, не думала о том, чтобы давать мне чашку. Я ее попросила, и я изменил ее действия, ее мысли, и она произвела то, что не собиралась производить. Представляете, это манипуляция. если бы она вас заподозрила в Фокус? манипуляции, она бы сказала, нет, нет не отдам я, дам я ни отвечу. за что не отдам а эту чашку А если я воспитанная кофе". девочка? Да. Вот именно, потому Все, что, что если... девочки попадаются на... Вот видите, в том-то и разница. Если бы я сказал, что это типа, Ира, а ну-ка, давай чашку сюда. Ира бы мне сказала, знаете что? Сами почтите себе еще и кофе сварите. А у нас звоночек, между да, давайте послушаем. Алло. Алло, здравствуйте. Алло, вы в прямом эфире. Алло, здравствуйте. А, у меня вопрос, который мне очень давно уже интересует. А, скажите, пожалуйста, а можно ли воздействовать на парня при помощи НЛП, чтобы... Он скорее на мне женился. Чтобы скорее женился чтобы парень. скорее женился? Можно да. ли воздействовать? Я думаю, что есть гораздо более действенные методики для этого, чем науки, чтобы пробудить в нем желание жениться. Но на самом деле, да. вы Правильный вопрос и а, действительно да, так. Я так поняла, что девушка, по у, у них все в порядке, только не хватает именно угу. вот этого уже акта свадьбы. Ну, чтобы быстрее женился, сказал. Живот. Может, они уже даже договорились о женитьбе, но он как-то скоро это не произойдет. Вот как это ускорить? Можно с помощью Можно НЛП? ускорить, конечно, можно ускорить. Вы понимаете, НЛП больше говорит о том, что нужно делать с собой, чем с другим человеком. То есть, для того, чтобы парень быстрее женился, нам стоило бы понять, а почему он, собственно говоря, не женится, да, какие из его ценностей. Из вещей, которые важны для него, противоречат шагу под названием Жениба. Может быть, это страх ответственности или э, такое понятие, как свобода, которое включает в себя очень много действий на самом деле. Право там, сходить вечером с друзьями или то-то, то-то, то-то. И вот если бы мы взяли это понятие свободы, например, которое у него может быть ключевым в его жизни, и расписали по конкретным действиям, что входит в это. Он, может быть, предоставил бы этот листик с этим списком своей избранницы, этой девушке. Девушка бы посмотрела и сказала, слушай, да я тебе все это готовы дать, да без проблем. Вот это, вот это, вот это. Ну, могу подписаться с тобой, что на самом деле я не против того, чтобы ты ходил с друзьями. Ну хорошо, да, два пункта я готова с тобой поторговаться и исправить. И внести еще третий. И тогда бы он сказал, а, только это, а 70 или 80 процентов я на самом деле могу получить, это готовы для меня это делать. Я просто считал, что все женщины хотят, чтобы ты сидел дома, рядом, каждый день 500 бриллиантом. бриллиантом, да, к тещина на ужин каждый вечер. Хорошо. То есть Нужно просто все обсудить, а если метод НЛП. если они живут, все прекрасно, всем все подходит, все обо всем договорились, ну просто ему и так хорошо, он не хочет жениться, а девушка вот стремится поскорее, чтобы там свадьба, неважно для чего ей это нужно. Вот таким же образом она может сама понять, почему что для нее означает свадьба и замужество, пока это просто слово, это облако, туман, оно ничего не значит, но когда оно превращается в конкретные действия. Что я получаю, что я готов отдавать, какие мои потребности удовлетворяются в момент свадьбы, да? в, там, в процессе женитьбы и семейной жизни. Uh -huh. И я могу показать, почему для меня это важно конкретно. Не просто потому, что я очень хочу замуж, а потому что, посмотри, я хочу, чтобы было вот это, вот это, вот это. И без свадьбы, без женитьбы я не смогу это получить. Возможно, что он бы узнал, почему для нее это важно. И перестал видеть в ней просто докучливую Нет. девушку, которая, ну пожалуйста, ну вы заженись на меня, куда мы женимся? <свят> и понял, а, вот что для тебя важно. И на самом деле у него есть к ней чувства, и он с ней находится, потому что он ценит этого человека, и она для него важна. возможно, он поймет, что ему стоит пойти на этот подвиг ради нее, но при этом он ей переявит свой список, и скажет, ну, пожалуйста, вот можно я буду ходить с друзьями, пить раз в неделю пиво и так далее. И, возможно, они сравнят эту и скажут, да мы вполне можем жениться и быть вместе. Спасибо большое. Да. Я думаю, все телезрительницы, которые хотят замуж, сейчас сядут за списке. А скажите, пожалуйста, я вот хочу все-таки вернуться к теме НЛП в продаже. Угу. Бывает часто такое, что ты купил какую-то вещь, потом приходишь, смотришь на нее и понимаешь, что она совершенно тебе не нужна. Угу. И начинаешь вот вспоминать, что все-таки это продавец, воздействие, вот такой бессовестный, всякими-то методами. Скажите, а как можно защитить себя от манипуляций? Вот с помощью НЛП. Или а что вот видеть? что, <laughs> что используют, используют мошенники вообще? Они же постоянно используют. А вот ромы, например, отсюда. да. Они да. да, да, ну, ходят по, по улице по да, телефону, и да. И продажи, не когда на что-то разводят или что-то да, вымогают, он, конечно, или как-то как как вы там очнулись, а у цыганки уже все ваши да, деньги, да, она куда-то убегает с ними. Что они используют? Они Они используют приемы гипноза, они используют приемы внушения. немного чего используют. На самом деле они не могут использовать то, на что не готов сам человек. Если у вас цыганка развела на деньги, вы были к этому готовы. Вы хотели быть обманутой. Потому что в этот момент, наверное, вы шли не в самом лучшем настроении. Или э, вам хотелось бы отключиться от этого мира ненадолго, чтобы не думать о тех проблемах, которые случились, или которые ждут вас. Цыганка видит это состояние, есть внешние признаки, которые так, они также используются в НЛП. На что обращать внимание, чтобы понять, какое состояние внутри есть у человека. Цыганка это видит, подходит к такому человеку, который хотел бы сейчас ненадолго уйти от самого себя, и помогает ему это сделать, но за помощь надо платить, ребят. Поэтому вы добровольно отдаете все деньги, и потом понимаете, что, наверное, это был не совсем тот товар, который вы хотели покупать. Или вы переплатили за него, да, через счет. Вот и все. Если вы приходите в магазин, и вы в итоге вышли с покупкой, которую вы там не планировали, или потом вы понимаете, что она вам не подходит, это было ваше желание, вы сами это сделали. Продавец вам мог помочь какими-то приемами. Но не более того. На самом деле, вы сильно Спасибо этого большое. Спасибо очень большое. Очень интересно было с вами общаться. И напоследок я знаю, что вы, вот буквально пообщавшись пару минут с человеком, угу. можете сказать о нем много интересного. Да? А вот что бы вы могли про нас сказать? Вот так очень. Про коротко. Вас, коротко. Да? Хорошо. Оля, правильно. Угу. А, Оля, вот я могу сказать о вас, что вы человек, который э, принимает все решения в жизни, на, на основываясь на собственных чувствах. Угу. Вам нужно... Просто ощутить, это правильно или неправильно. То есть вы не делаете решение вот так. Только если очень сильная эмоция вас на это может подвинуть. Ира. Ира. Ира где-то близка к вам по решению, но она больше мыслит картинками. Ира больше представляет, как это будет выглядеть, как это будет происходить, то, о чем она решит. Да? Да. Она может быстро э, выйти из себя, но при этом быстро вернуться обратно. У -у -у. Она может покричать на кого-то, быстро успокоиться, пойти с ним пить кофе и не понимать, почему этот человек обижается. Сейчас не про меня узнают всю правду. Да. Не будем все секреты раскрывать. Да. И? И, и Нана. Нана. «Нана» — это такое интересное сочетание вас двоих. Я думаю, что на самом деле Нана была когда-то больше похожа на Олю. Она в детстве была больше человек, ребенок чувствующий, чувствительный, может быть, легко ранимый. Но годы работы на телевидении. годы работы на телевидении, работа родителей, друзей, преподавателей научили ее быть более сильной, прямой, говорить громко, четко, доносить свою информацию ясно и получать результат быстро. Но при этом, если вы ее будете обижать, она на вас тоже надуется. Спасибо, спасибо вам огромное. Я хочу сказать Там, что. Дужай, ты, да? Все, спасибо вам большое. Спасибо огромное.